С вами Никита. Сегодня я вам скажу про камин Minecraft 1.2.5. Ну так, сейчас покажу образ. Тут у нас закончились вот зажигаете наш камин. Красный факел, камень, стол, липкий поршень, рычаг, сетка, раздатчик, рыбацкий камень. Спочатку камень и тут прокапываем на 3 куба. И тут ставим поршень и раздатчик. Потом вот это все ставим подстикаем. Все обстроим. Потом тут тоже сбоку можно строить. Теперь я предлагаю у нас будет стоять рычаг. Ну, можно это сделать, а вот справа поставлю слева. Тут сбоку ставлю два камня. Ставим на раздатчик. Мы на раздатчик не можем поставить ростом, значит ставлю на камень. Нажимаем, и у нас ростом. Потом прокапываем камень один раз и ставлю на ростом. И мы снова можем поставить красный факел на раздатчик, через ночным факелом на ставлю стелька. Тут и запихаем запихаем в огненные шары. И ставим. Ну, сколько хочется, я 3 раза по 64 ставлю. Ну, вот так. Включаем его. И наш камин готов. Всем пользу.